Это четвертая серия первого сезона сериала Демон и Ангел. Так. Оружие темноты уже исчезло. Да, да, да. Я, она скоро. Она скоро станет злой. Ну, конечно же, прошло, прошел один день, и она стал, стала, конечно же, добрая. И она очнулась. Так, темнота, давай договоримся. Нет, мы не догораем. Миранда, и скажи мне, пожалуйста, нравится, как мне остановить мою сестру? Но вот я, вот ты не забыла не сл сл слова, и некоторые, не и есть-то не есть не есть, есть не так, не так, не такая, такая. Пара подснежников. Она называется Белокрыль. Белокрыль. Да, точно. Спасибо, Миранда. Хорошо, ходи. Они очень редкие. Как что ты можешь их найти? Их найти только на одной поляне. Они. Растут на поляне на, на поляне Санкт-Петербурга. Хорошо, это на ней. Хорошо. Ах, пошла. Прошло два два дня. А на третий. А на а на третий день, а на третий день она уже нашла эти эти цветы белоснежников ну, из группы Белокры. Вот. Сейчас, сейчас я так вот. Вот. Прошло два дня, и то, что Хэри нашла. Ого, это же белокрылья. Они остановят мою сестру. Но я забыла слова. Стоп! Из-за этих белокрыльев я вспомню слова. Соку бачи, а потом си си -стрин. Поняла. Спасибо. Вот. Я здесь. Соку бачи, си си -стрин. я победила. Теперь ты можешь телепортироваться на землю и на небо. Спасибо тебе, мир. Если бы не ты, я бы никогда, не, никогда бы этого не сделал. Да, это же моя работа. Ак. Все было у Хэри и ее друзей хорошо. Так, второй сезон начнется. Не знаю когда, но начнется он. Второй сезон. В втором сезоне тоже будет 4 серии. Там будет говориться о, го... о городе на небе. Ну что ж, всем пока. Сегодня была Марина. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Делайте еще бы мне сериалы или нет. Ладно, всем пока-пока.